Сегодня я буду конструировать новогодний камин вот с таких вот ящичков. Если же у вас ящиков таких нету, то вы можете взять просто коробки и из коробки смоделировать камин, который я буду сейчас вам показывать. А еще мне понадобится картон. У меня дома был вот такой картон. Буду обклеивать наши ящички. Для начала я сделала такую основу, на которой будет стоять будущий камин. Основа у меня из пенопласта. И сверху я обклеила ее бумагой размером А4. А теперь я приступлю к конструированию самого камина. Теперь приступим к изготовлению кирпичиков. Для этого я взяла пенопласт и сейчас буду нарезать небольшие кирпичики. Примерно вот такой вот толщины. Размеры у меня будут такие. В длину мой кирпичик будет 12 сантиметров и в ширину 4 сантиметра. Если же у вас нет пенопласта, вы также можете использовать картон. Я уже сделала разметочки на своем пенопласте. Здесь у меня 4 сантиметра и в длину мы имеем 12 сантиметров. И сейчас можно приступить к нарезанию кирпичиков. Для этого я использую вот такой скальпель и аккуратненько нарезаем кирпичики. Теперь необходимо разрезать этот кирпичик на две части. И вот у нас получился вот такой кирпичик. И продолжаем делать кирпичиков столько, сколько нам необходимо будет для того, чтобы облицевать наш будущий камин. Сейчас хочу вам показать промежуточный процесс. Спереди камин я уже облицевала кирпичиком. Клеила кирпичи с помощью вот такого вот клея из пистолета. Теперь буду приступать к внутренней отделке камина. Внутреннюю часть камина я также буду обшивать кирпичиками из пенопласта. Я думаю, что я оставлю его белым, хотя я хотела красным, но думаю, что будет он у меня беленький. Хочу сказать, что клея уходит очень много, так что если вы будете тоже использовать клей-пистолет, то запаситесь побольше, чтобы потом в итоге вам не пришлось, сломя голову, искать, где купить клей. Ну вот и все, мой камин готов. Сказать, что я замучилась сделать этот камин, это ничего не сказать, потому что ушло у меня очень много времени на изготовление этого камина. Тем более, что моя малышка все время мне мешала работать. Я только наклею кирпичики, а она подойдет и начинает их обдирать. Поэтому я очень сильно намучилась, нанервничалась, пока его сделала. Вот. Так как в этом году мы не будем ставить елочку, мы поставили вот такую искусственную елочку. Она у нас будет такая вот маленькая. И вот такой веночек повесили вместо елочки. Потому что малышка у меня совсем малюсенькая, ей всего лишь 1 годик, поэтому елочку ставить мы не будем, это нецелесообразно. Вот. Я думаю, что такой новогодний камин и вот эта елочка и веночек, я думаю, что это прекрасная альтернатива для замены елочки. Вот так вот. Сейчас поближе покажу, как я здесь украсила. Я повесила вот такие вот снежинки. Вот такие вот у меня есть миниатюрки, они горят, правда у меня сейчас батарейки сели, поэтому сейчас они мне не будут гореть. Надо поменять батарейки, тогда они переливаются разными цветами. Вот. Слово Ноэль — это Рождество. Такая вот елочка. Кстати, елка сделана из бумаги. Звезда, как всегда.
Вместо звезды у нас тоже снежинка. Ну, мне кажется, так гармонично смотрится с этой елочкой. И вот такой веночек. Вот такой вот у нас праздничный камин, который придает дому праздничное настроение и наполняет дом теплотой и уютом.